Сегодня подскажу вам идею вкусного и питательного завтрака – молочный коктейль с бананом. На одну порцию идет один банан, очищаем и нарезаем его помельче. Отправляем в блендер и взбиваем его до состояния кашицы, как показано на видео. На ваше усмотрение добавляем 1-2 чайные ложки сахара и все заливаем молоком. У меня получилось около 200 мл. При возможности можно дополнить наш коктейль небольшим количеством подтаявшего мороженого. Далее все хорошо пробиваем погружным блендером около 2-3 минут. Затем аккуратно переливаем содержимое в красивый бокал, и в качестве украшения мы можем использовать свежие фрукты или ягоды. Обязательно пробуйте приготовить его на завтрак, вы не пожалеете. Ну что, попробуем?